намного тише. Прикольная штука. Но сегодня не так сильно громко. Звук вот этот вот свист, его не так сильно слышно. Обычно его сильно слышно, когда минус 15, минус 20. А сейчас на улице минус 6. Его поэтому не сильно слышно. Но сейчас он побрызгал. И звук значительно ушел. Так что прикольная штука.